Так, ну что я могу сказать? Дедушка повез Влада к инфекционисту. Мы сегодня связывались с нашим семейным врачом и она назначила лечение, искала показаться инфекционисту, искала 10 дней карантина дома. А пока малой спал, я бегала за таблетками, которые она назначила, и зашла в копеечку, покупала малому памперсы и вот такие вот машинки. Ну что у нас тут второй день? зеленый <свят> Так, распаковали мы машинки. <свят> Влад звонил только что. Вот такая вот машиночка. Две вот таких вот. И вот такая вот машинка полиции. У меня руки, блин, все в зеленке. Каждый день все в зеленке. Это ветрянка, конечно. Но я, к счастью, если переболела, меня она не тронула. Я, конечно, еще боюсь, что вот этот пупсик заболеет. Он по-любому заболеет. Нам сказали, что 7-21 день он может заболеть от лада кстати вот цена машинок вот 49 гривен это две вот и стоили 49 гривен еще вот эта вот машинка полиции стоила и 59 ну 60 это вот этот вот вот эта вот машинка стоила. Ну, <смех> <смех> прикольно, кстати. Одна машинка вышла в подарок. Там Акция какая-то или что была. То есть я купила, грубо говоря, две, а третья пошла в подарок. <laughs> вот, вот этот мигеночек, он на день рождения себе выбрал сам фигурки. Вообще не знаю, где они. Куда ты их делал, раскидал. И только-только-только проснулся. У нас тут вообще подушка. <laughs> Просто зеленющая от зеленки, потом Влад не может спать нормально, он сидя спит, плохо себя чувствует, но минус в том, что эта подушка перевая э, перьевая, ее так не постираешь, это в химчистку что ли отдавать придется, но не факт, что тут вообще есть химчистка. Кстати, чтобы эти таблетки купить, я очень долго бегала по аптекам, Потому что это капец, тут вообще половины таблеток, ну, которые врачи в Киеве выписывают, тут нет. И он позвонил, сказал, что э, ему еще сверху назначили. Там 4 препарата вроде бы. С теми, до, с теми таблетками дополнительно пить. Ой, ну, короче, ничего у нас не заканчивается. Все по кругу. Кстати, на день рождения Вадюшкина тоже было у нас недавно. А, подарили ему вот такую машинку с прицепиком и с тигрой. Это ему Артемка подарил двоюродный братик. Мы. По соседству живем. У ну, нас, кстати, вот такая вот походка. Сейчас я открою. Если осы никакой не будет, вам покажу. Вот такая покота. Но ну, я была на улице. На улице, правда, классно. Очень классно. Вот, но жарко. Вот так вот. Солнышко такое, небо в тучечках, но голубенькое. Вон, дедушки, там, тюльпанчики или что растет, поэтому что я в этом не очень сильно разбираюсь. Картошку садил, там лук где-то садил, что еще садил, но я тоже в этом не сильно, я такое не люблю. Я хочу в будущем дом просто расстелить газон, плитку, чтобы нигде никакого огорода не было, ничего такого не было, потому что я вот это не люблю. Грубый кусатый огорода, это вообще не по мне. Хотя Владу, Владу нравится, типа он сказал, что ему клаптик земли трепа но пожалуй, и у меня сегодня получилось, я нашла точно такой же поильник, только другого цвета и а, другой картинки. 110 гривен, это я его покупила в аптеке. При том, что вот тут я покупала за 179, а это 110 прям точно-точек на розетке. Поэтому мы термос выкинем. Будем вот это искать на улицу. Вот этот будет дома, пока я ему не показываю, потому что его прокипятить надо, помыть хорошенечко. Так что я очень рада. Что? Обязательно. Одеваем тапочки. Ты машинку опробуешь, Китюнчик? Здесь так проснется, да? Вот ему нравится тут на плитке. В комнате не хочет так с машинками играть, а на плитке ему нравится, потому что скользить можно больше. Ничего себе! Бадюша, ну смотри. Сейчас тут будет все, кроме того, этого препарата. Нет, они есть, но они чересчур маленькие. Я думала, что больше, Вадюша, будешь доставать? Ну подожди, не трогай, он сам будет. Он, он только проснулся. Хорошо, ну тогда ждать потихоньку. Да, Вадюша? Вадюша, ждем. Ждем, пока ты ножку почухаешь пальчики поперебираешь. Все ждут. Ну, все, все ждут, да. да. Угу. О, ну вот это что такое? Нет. Давай достаем вот это что? А что это у нас такое? Рогатка. <свист> так хорошо а это что Ой, у нас дома э, с такой штучкой. Да. <свист> да это что за машина? это что Ковшик. Ковшик. и и и и и и коробки и смотри. и и вот это заставили вот, я... <свист> с мне с коробки препарат надо. и вот, вот, вот такой вот лосьон, стоп ветрянка, он и сушит, и зуд устраняет. Но ну, я почитала по отзывам, что ну, типа он зуд не так уж устраняет, но при этом он сушит, и его можно вместо зеленки мазать, чтобы вот таким вот красивым не ходить. Это и для детей, платить, и для нет. взрослых. Три. А, они четыре должны быть? Три, три. Три. Ну, и вот три вот штучки, этот. и вот Также этот алидотрим. Это Вадюшику мы витамин даем с рождения. До трех лет нам сказал ты ортопед, надо его давать. Что это? Ты открыть уже хочешь? Тут его найти можно, но он... Так, малой спит. Не чешись. Он зеленый человечек. Мы решили сделать чаечек. Ну, это носок, мы в него камеру прячем. Это детский носочки, чтобы не поцарапалось. Вот чаечек, вот наши кружки. Сколько тут? 650? Да. 650 миллилитров У нас дома были новые Мы сюда с собой взяли их И решили мы открыть а Нашу панетонную да, Которую нам присылали И покажем вам какая она внутри Она такая и будет В этой форме Вот так вот она выглядит Ой, сразу запаха. А тут она тоже с цукатами. Я уже по запаху слышу. Ну вот, вот все так все вот да. она выглядит. Не, да. она мягенькая, то что вот такой вот ее размер, это моя ладошка. Тихонько можно. Да. Так, обязательно, обязательно разбиваемся. Вот наш спит там смотрим сериал разложили малому палатку так что вот так вот так всем привет у нас сегодня 8 мая по новому в украине день победы у нас сегодня за утро уже три тревоги было котенок проснулся сейчас 10 утра мы собираемся будем идти на уличку выгуляю нашего папочку Потому что столько дней с ветрянкой дома сидел, конечно, уже, к счастью, все прошло. Но еще немножко зелененький. И белый там. Потому и белый, что, да. Вещество действующее, оно. Да. обволакивает защитным шаром. И да. у этого человечка пока вообще ничего нет. Может, надеемся, что вообще ничего и не будет. Вот так вот, вот такая вот у нас погодка. Я не знаю, передает на сегодня дождь, но небо такое чистое, чистое И вот это вот. Хорошо помогает. А мы, мы же вроде показывали. Да, что вот этот бальзам, что ветрянка, он намного лучше, чем зеленый. В принципе, можно сразу и мазать, и не заниматься ерундой. И для детей, и для взрослых подход. Мы тортика купим сегодня? Да, тогда получается тащить, она будет сегодня шоу. и памперсы, и торт, и колбаса. И... Ну, мне торт главное. Но ему, ему памперсы. Тебе, наверное, колбаса главное. Ну да. Что, все надо. Вот. Ну, он несет памперсы, я несу торт, а ты несешь ну, колбасу, хлеб все. и ну, <laughs> еще вместе, команде. да. Так, оп, язычок показывает. Ну, как обычно играет Маша. Мы сейчас собираемся и будем уже идти на уличку. Так, ну что, мы уже пришли домой, ребенок уже на своем месте возле мультика, пьет водичку. У нас на улице очень жарко. Так, сейчас покажу, что мы купили. Что это такое? Питался что то вкусно. А, да. Так, мы взяли хлебушек. Взяли мыловые пюрешки. Взяли сыр твердый, потому что мы обычно их покупаем. Сейчас покажу. Если я его найду, вот такой вот сыр, но он очень химозный. Если честно, уже за третий месяц он очень сильно нам приелся. Вот, актимель. Актимель взяли, потому что малому нравится, да и нам, в принципе, молочко такое. Мало мы еще взяли попробовать вот такой вот какой-то коктейль. Ну, это йогурт обычный, банановый. И капризонный мы взяли сачок. Дальше взяли вот такие вот памперсы. Калина, это сейчас, это мы впервые будем, в принципе, их пробовать, да. Это, надеюсь, памперсы, да. Нет. Ну, нет. Это нет. нет. Охренеть, да что это такое, блин. Здесь не везде, где еще и цена мрака. Это не трусики, блин. <с> ну, все, это буду я. Ладно салфетки. Мы просто обычно берем, ну, в Киеве мы брали памперс, именно памперс фирма Трусики. Тут такого очень редко найти, либо если оно очень дорогое, то Даду начали покупать, но не было Дады, поэтому взяли чиколин, но Я что-то подумала, что это Трусики. Но там были Трусики нарисованные. Чем может она не туда стала? Ну ладно. Салфетки взяли влажные и тортик банановый. Я так расстроилась, заходила, там почти ничего не было, хотя вчера должен был быть завоз, а именно банановый хотела, но все-таки он стоял и меня ждал. А что, фабрица одна штука и всего? Да, я одна не купила, а А, даже так? Да, и нам вот такой вот какой-то мультифрукт, типа сока. А так пойдем попробуем его Сейчас? Да. Ну, можно и сейчас. Я только давай подожди, разложимся. Разложимся. А потом дадим, он тем более водичку пьет. Сейчас, наверное, будем спадки укладывать. Подушек сам лично выбрал себе игрушки. Заходи, котенок. Нет, вот это вот маме. Так. Ага. Заходи, чего ты там боишься? Давай, заходи. Ага. Вот такую досточку купили, правда, на розовую. Ну, блин, ничего страшного. Тут, как я понимаю, мелками рисовать вот мелкие в комплекте. И в комплекте вот эта вот штучка, маркер. Тоже рисовать. У нас дома на холодильнике типа висит. Вадюша себе вот такой самосвал выбрал. Мы его будем в песочницу брать. Песочек насыпать. И вот такие барабанчики, погремушечки. Так, у нас, кстати, вот ветрянка уже проходит. Вчера были у врача, но попозже вам расскажем, что там, как там. Вот. Взяли еще вот такие вот смайлики наклеечки. Будем да. с Вадюшеком лепить. Салфетки антибактериальные, это мы в коляску ложим. Такое. Это э, еще порошок дополнительно взяли. Помимо геля э, мы им будем стирать э, постельное белье. Так, что мы взяли? Еще водушки мы взяли вот такие вот две сладкие пюрешечки от Jaffa. Спирт. 50 гривен? Э, да, <laughs> бутылочка спирта 50 гривен, 60 копеек. Это 96% это тоже врач сказал мазать. Взяли а мелочек я... такой. Будем на уличку выходить, рисовать. Так, что у нас? А, творожок. Тут творог очень э, найти, это редкость большая. Кстати, число мы не посмотрели. 29 -го. отлично. Плюшек у Йогурт такой. Так, Дышим что там нарезка. еще? Нарезочка вот такая. Филе копченое. Это сколько она вышла? 46,80. Ну, 50 гривен. Так, оптимель. Мы сейчас берем Актимель, Вадюшкин пьет, это хорошо. Чем? Йогурт такой. Кстати, что я вообще с руки годности не смотрела? 20.05. Отлично. Масло тульчинка. 72,5%. Ну, 400 грамм. Это дешевое масло. Оно по качеству, конечно, не очень. Но, блин, мы тут и так в питаемся, поэтому хоть денег сэкономим. Далее Вот это очень классная осанка. Она очень чистая идет и она быстро варится. Ее, в принципе, можно в кипятке заваривать. Но малому я варю. Очень быстро. Так, взяли еще малому вот такие вот сосиски нямские мои, и Киви покупали. Это с курочкой, это с индюшкой. Два вот этих, как мы называем, химозных сыра. Два пакета молока. Это молоко тут вроде бы по 33. Взяли малому вот такие вот хрустики. Но ну, это как быстрый завтрак идет, что молочком заливается. Ну, ему так дали похоже. Мы не будем заниматься вот это с молочком. А, ну и, конечно же, шоколадку. Я вот что-то подсела именно на вот этот киндер. Другой шоколад вообще не хочу. Очень вкусно, правда, он стоит? 40... Сколько? 44 копейки. Ну что, у меня уже почти все прошло. Пару дырок осталось, да? там? Да не будет у тебя ничего, но, господи, Ну, господи, вот блин. Да каждые 15 минут ходит к зеркалу, блин, высматривает, мажется мази. Да. Ой, у нас Потом... второй пассажир. Вадюнь. Вадюнь, покажи. Развернись. Да. Это зеленый был, этот красный. Ой! Он, по крайней мере, он живенький. Вот этот вот лежал тупо 6 дней, действовал не на нервы. А этот просто действует на нервы. Мы хотим вам сказать. Что уже все хорошо и мы будем потихоньку двигаться. Мы вчера взяли билеты. И будем возвращаться в Киев. Надеюсь, что будет все хорошо. И мы туда вернемся навсегда, и нам не придется ехать обратно, и все будет спокойно. Но если ехать куда-то, я надеюсь, это не сюда, а уже куда-то за границу, хоть в Турцию на недельку отдохнуть. Мне просто написал уник, то, что мне нужно приехать, взять обходной лист, подписать и получить диплом. И это спровоцировало то, что мы все-таки решили вернуться. Возможно, если бы не умер, мы тут еще месяц высидели, да? Ну да. Пока бы оно Попробуй Попробую вытянуть. Да, да, да. Я, я, я толком не вижу, как оно там снимает. Потому что у нас солнце слепит. Да, И но вот... зато кадр будет очень хороший. Бензина. А бензина нет. До... Нам как бы добраться еще надо до вокзала. В Киеве до бензина Черном нет. <laughs> здесь там... бензина нет. Но здесь бензин два раза дороже, чем в Киеве стоит на данный момент. 80 гривен литра. Да. А 90 Мы взяли уже билеты. Мы взяли люкс билеты. Там ухватили по 800 гривен за один билет. Это, конечно, дороговато, но там в купешке будет только два места. К нам никто не поселится, а так как мы с маленьким ребенком, то нам, в принципе, так и будет и комфортно, и удобно. Это просто уже столько болячек, на руки. Да, тут... Он, руки уже витрянка. сколько прошло, типа этот. А до сих пор руки все уйдет. там. малой сейчас спит, мы вышли на уличку, то у него тоже ветрянка. Но там сколько там, 8 дней осталось. Я думаю, к этому моменту уже сойдет. Он заразный не будет. Мы же сейчас даже на улицу так на площадке не выходим, потому что э, чтобы Малого, во-первых, не заразить чем-то еще на площадке, ничего не подхватить нового. А во-вторых... И, и других, да, не заразить. Деток. Мало, вот тут такая дорогие. медицина, блин. Такие специалисты, что лучше мы будем осторожны и никого не будем заражать. Вы уже болели, болели очень много. Два месяца из трех нас. Да, болезни. так что мы покажем вам, как выглядит люксовая купе в поезде. Там, возможно, будут резетки. Тут бегает бобик. Вот. И покажем вам, как вообще там таймлапс. Все выглядит. Да, тайм может будет. таймлапс. Нам и дома еще столько дел надо будет делать. А еще сколько монтажа за три месяца. Да, сколько монтировать, когда бы это все сделать, все успеть. Вот, нам дома еще с водой разобраться, выкидывать там картошку, то, чтобы оставалось. В СББ сходить под да. расчеты все сделать. Ну, дел, короче, много.